Приветствуем вас, дорогие наши друзья, братья и сестры, миром и любовью Господа нашего Иисуса Христа. Господь вновь собрал нас у ног своих, чтобы освящать своей самой драгоценной истиной, праведностью по вере Христа. Мы продолжаем изучать книгу «Стук в дверь» Роберта Виланда. И прежде чем приступить, мы помолимся. Дорогой Господь, слава, благодарность Тебе за те возможности, что даешь нам изучать Слово Твое. И сейчас мы просим Тебя, Ты будь нашим учителем и открой наши сердца для принятия и понимания тех слов, которые будем читать. Запечатли их в наших сердцах и дай нам понимание истины. И учи, наставляй нас, Господи, и благослови эту запись, и чтобы еще многие люди могли услышать ее и глубже понять Тебя, Твою любовь. И мы за все благодарим Тебя во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Тема, которую мы с вами изучали, называлась «История нашей деноминации и послание к ладикийцам». Хочу немножко вспомнить с вами и вот сейчас зачитать такие вот цитаты из этой книги. Ладикийское послание все еще остается истиной для настоящего времени. Говорит Господь. Господь говорит, что мы в действительности несчастны, жалки, нищи, слепы и наги. И великая победа Церкви все еще дело будущего. Она будет совершена после принятия рекомендованного свыше лекарства от нашего сегодняшнего состояния – покаяния. Есть что-то такое, что мы можем сделать, и сделать надо именно то, что говорит наш Господь. Советую тебе купить у меня золото огнем очищенное, чтобы тебе обогатиться, и белую одежду, чтобы одеться, и чтобы не видна была срамота наготы твоей, и глазною мазью помажь глаза твои, чтобы видеть, кого я люблю, тех обличаю и наказываю. Итак, будь ревностен и покайся. Откровение 3, с 18 по 19 стих. Этот его голос, свидетельство все еще звучит к церкви адвентистов седьмого дня, к его народу. Праведность по вере – это жизненно важная, животрепещущая, взрывообразная истина. И Бог не дал человеку регулятора громкости, чтобы ее акцентировать, увеличивая или уменьшать силу звучания. Увеличивать или уменьшать силу звучания. Или у вас она есть, или у вас ее нет. И если она у вас есть, вы переворачиваете мир вверх дном. Меньше не бывает. Вот что такое истина, весть праведности по вере. Праведность по вере – это жизненно важная, животрепещущая, взрывообразная истина. И вот когда мы принимаем эту праведность, облекаемся ее, да, мы читаем, что переворачивает мир вверх дном. Меньше не бывает. Поэтому Бог и назвал ее самой драгоценной. А если вы не переворачиваете мир вверх дном, остается только признать, что истинный свидетель прав. Мы несчастны и жалки, в то время как патетически думаем, что мы богаты. Пока ангел не увидит и не признает этого, мы понимаем, кто такой ангел, да? Руководители наши,
наша верхушка, не может быть желания принимать те лекарства, которые нам прописал истинный свидетель. То есть пока ангел не увидит и не признает, что он такой, а мы с вами, изучая эту главу, видели, насколько ангел хвалится, насколько историки, извращая весть вот эту вот, говорят, что они приняли, они богаты именно познанием этой вести. И поэтому не принимают свидетельство верного свидетеля. Наша нищета болезненно очевидна в разложении доверия к одной уникальной доктрине адвентистов седьмого дня об очищении святилища, начавшегося в 1844 году. Вот мы об этом тоже говорили, что многие сейчас отказываются от этой истины, от этой уникальной истины. Широко распространено чувство, что наше учение о 1844 году и наше объяснение его больше не убедительны или, возможно, больше не жизнеспособны. Большой процент адвентистов в Европе давно считает 1884 год оригинальной американской странностью. Нет, 1844 год, а не 84 год. Вот, пожалуйста, состояние на сегодня нашей церкви. В поддержку этого сомнения в основополагающих корнях адвентизма приводятся слова многих пасторов и богословов. Однако исходные исследования Кроузера, Эдсона и Хана, сформулировавшие отличительное адвентистское понимание очищения святилища, было глубоко библейским. Именно оно стало основой нашего существования как отдельной церкви. И цитата Елены Вайт есть. Она именно об этом говорит. Если оно не подлинно библейское, то у адвентистов седьмого дня нет реальной богословской причины для существования. Если змей, который рассвирепел на жену, хочет уничтожить ее, мог ли бы он сделать это более эффективно, чем пережать на ее шее еремную вену? И вот это животрепещущая просто истина, эта тема, это основа адвентизма, она, видите, перекрыта сейчас. И как мы выше прочитали, очень многие уже не верят. И они даже говорят, что нет библейского основания этой истины не о 1844 году. Это беда, конечно. Фактическое сокрытие вести 1888 года в течение десятилетий, тоже эта весть была сокрыта под печатью совершенно секретно. Ее запрещали вообще и читать, и распространять. Фактическое сокрытие вести 1888 года в течение десятилетий стало важнейшим моментом, повлекшим это разрушение основополагающей веры адвентистов седьмого дня и учения о святилище и 1844 год. Еще в 1889 году Эллен Уайт предвидела, что оппозиция вести Джонса и Вагонера вызовет отступничество. Наблюдается закономерный феномен. Те, кто не видит библейского обоснования для 1844 года, не понимают и важности вести 1888 года. И обратное представляется столь же верным. Весть 1888 года была четко сфокусирована на учении о святилище и вернула ее превосходящую силу в сердца верующих. Евангелизм, 225 страница. А утрата этой вести склонна
изымать ее превосходящую силу из сердец верующих. Видим, да, какая взаимосвязь. Поэтому насколько важна истина наша, это наша база, это наше основание нашей церкви, этого движения, 1844 год, и насколько весь 1888 года она открывает это служение. Без этого служения мы просто действительно никто и ничто. Мы не имеем права существовать. Поэтому, отвергая эти истины, мы отвергаем себя как адвентистов, нашу церковь. И, к сожалению, с многими пасторами это как раз таки происходит. Ну что, мы немножко с вами повторили, мы сейчас переходим к следующей главе, переходим к лекарству – золото. Назначенные Богом лекарства – золото. Наш Господь советует нам купить у меня золото, огнем очищенное, чтобы тебе обогатиться. Откровение 3:18. Все мы знаем, что золото огнем очищенное – это вера, действующая любовью. Наглядные уроки Христа, 158 страница. Золото огнем очищенное – это вера, действующая любовью. Если мы уже обладаем золотом, нас не надо было бы призывать его купить. Мы должны перестать думать, что уже имеем его, и нам нужны лишь более эффективные методы его демонстрации. Более современные методы журналистики, больше денег на теле- и радиостанции или лучшие проповеднические приемы. Нам нужно главное. О самом золоте истинный свидетель говорит, что наша сокровищница пуста. Так говорит сам Христос. Вполне возможно, что когда мы на самом деле купим само золото и будем иметь его, нас не будут так увлекать поиски адекватных средств его демонстрации. Может быть, Господь Саваоф, который говорит: «Серебро мое и золото мое», Агей 2:8, убедит тогда щедрые сердца растрачивать свое имущество на то, чтобы показать всему миру золото его народа, когда придет то время. Я здесь хочу сейчас обратить наше внимание. Стих Агея 2:8. «Серебро мое и золото мое». То есть это его богатство, это его вера, это его любовь. И вот смотрите, вот понимание того, что это все его, убедит щедрые сердца растрачивать свое имущество на то, чтобы показать миру золото, то есть Божью веру и веру, которая действует любовью, то есть любовь Христа. Истинный свидетель дает совет ангелу, а не непокорным отдельным людям тут и там. Это общецерковное руководство. Мы никак не можем избежать прямого смысла его совета. Все попытки уклониться от него будут приводить только к еще большей
неразберихи и задержки завершения дела Божьего еще на десятки лет. Небеса сожалеют о нас. Если мы возражаем нашему Господу и настаиваем, на чем настаиваем, да, как бы говорим, но я всегда понимал Евангелие и энергично проповедовал его. Я знаю, что я понимаю его. Ты не можешь иметь в виду меня. Ты так чудесно благословлял мой труд. Мы ели и пили пред тобою, и на улицах наших учил ты. Господи, Господи, не от твоего ли имени мы проповедовали? И не твоим ли именем бесов изгоняли? И не твоим ли именем многие чудеса творили? Лука 13:26, также Матфея 7:22. То есть вот, посмотрите, вот сейчас состояние нашей церкви. Исходя из того, что мы уже изучили выше в предыдущей главе, мы хвалимся. Мы хвалимся, что мы богато разбогатели, ни в чем не имеем нужды. И хвалимся именно в том, что мы прекрасно знаем истину праведности по вере, и мы именно этой истиной богато обогащены. И поэтому вот мы прекрасно, ведь, но я всегда понимал Евангелие. А мы понимаем, а мы приняли, а мы знаем, а мы и проповедуем, а мы распространяем. Но многие из вас, наверное, слышали вот такие ответы от пасторов. А церковь приняла, а у нас все нормально. И выше мы читали цитаты, да, горделивое хвастовство. Наш Господь, вы, пожалуйста, не молчите. Если есть у кого-то что-то добавить, пожалуйста, добавляйте. Извините, что-то я увлеклась. Есть у кого что сказать? Хорошо, идем дальше. Можно мне пару слов? Ну вот это касается ведь не просто даже этих ангелов, ну, служителей. Каждого из нас мы можем также, да, возгордиться или даже, может быть, не возгордиться, но подумать, даже допустить мысли, что вот, а мы-то вот, мы же приняли, мы же изучаем столько лет, учим, читаем. Это нас тоже касается, поэтому всегда это нужно помнить. И всегда помню, да, Господи, мы вот такие, мы каждый миг нуждаемся в этом лекарстве, каждый миг. Потому что у нас самих нету этого. Это все дар. Спасибо. Да, еще хотел добавить, что вот как пример, вот что я говорил, да, вот прошлую субботу, вот этот пастор, он упомянул там, вот о чем первая ангельская весть, о чем вторая, о чем третья, и как бы так, вот мы проповедуем, но это проповедование только как бы, ну, на словах. На самом деле нет вообще понимания, о чем эти вести, суть вестей. И как бы это говорится, что вот там так написано, ну и вот этого достаточно, что вот там написано, и мы это как бы вот мы об этом знаем, мы вот там как-то так вот говорим, но это так просто как бы форма такая, и потом дальше пошло все это, ну, прославление того, что там кто-то где-то что-то делал. Себя, то есть прославление, что мы такие, мы очень много сделали здесь, вот историю все стал рассказывать. То есть нету понимания, и это уже как бы становится таким, что да, мы как бы мы ее проповедуем. То есть, ну вот, на словах говорится, что проповедуем, но на деле никто не проповедует. Декларация есть, что да, мы проповедуем, но когда дело идет к практике, что давайте вот будем об этом говорить, давайте будем идти проповедовать, то это уже все, уже нету этого. Поэтому здесь вот и вот такое есть, что на словах как бы нет отрицания такого,
полностью. Но когда дело доходит до того, чтобы уже именно конкретно говорить об этом и проповедовать, то уже тут нет, уже не хочется. Ну, они так как бы боятся, чтобы не испортить отношения, ну, вот, с людьми, потому что это людей пугает, потому что там, в общем, говорится, что кто не кто поклонится, тот будет пить вино ярости, это страшно. И мы людей не должны этим пугать. Мы должны, наоборот, людям говорить только о любви Христа, что Христос спасает. Вот нужно говорить о любви. А такими вот фразами, которые могут испугать людей, мы не должны, ну, как бы вот это вот говорить людям. Потому что это, наоборот, их отдалит, это испугает, они не захотят вообще идти в церковь и так далее. Вот эти вот такие, ну, уже я слышу много времени, вот что м, такое как бы мнение и такая у них вот это вот стиль такой, что мы не должны пугать людей трехангельской вестью. А это все из-за того, что нет понимания. Они не видят там э, именно благой вести в трехангельской вести. А они видят только вот этот страшный суд. Вот. Потому что не изучают глубоко истину, не изучают весть о праведности, а только так, поверхностно очень. И поэтому нет вот, понимания истины. Спасибо. Спасибо. Я согласна с Валей. Мы, изучая эти вести, изучая эти книги, мы тоже можем возгордиться. Поэтому нам нужно быть очень осторожными. Но здесь мы читаем четко, ясно, посмотрите, истинный свидетель дает совет ангелу, а не некоторым отдельным людям тут и там. Это общецерковное руководство. И мы никак не можем избежать прямого смысла его совета. Все попытки уклониться от него будут приводить только к еще большей неразберихе и задержке завершения дела Божьего еще на десятки лет. Конечно, мы народ Божий, мы одно тело, мы уважаем наших руководителей, это наше руководство, это наши братья и сестры. Но так как они у руля, так как это руководство, те, кто руководят, к ним звучит в первую очередь. Потому что от них зависит направление, куда пойдет все тело. И если не Христос руководит, то тело ушло в другую сторону. Вот что мы видим сейчас. Они выбрали противоположный путь тому, что говорит истинный свидетель. Можно еще пару слов сказать? Вот сейчас какая политика вот, Ватикана в том, что называют они значит, прозелитизм. Ну, прозелитизм — это миссионерское служение чумой 21 века. И идет наступление на то, чтобы на тех, кто проповедует истину. Поэтому, естественно, и в нашей церкви это мы знаем, что ну, как бы, кто там влияние оказывает, сильное очень. Поэтому сейчас, чтобы проповедовалась трехангельская весть официально, это мы вряд ли увидим, потому что тот, кто в религиозном мире сейчас лидер, то они как бы давят на то, чтобы никто не проповедовал свою веру, а все пришли к единой вере в экуменическом союзе, и чтобы все только говорили о том, что всех объединяет. А это любовь, это
доброта, это вот там повестка дня, вот это вот современная, это вот климат и все прочее. Поэтому те, кто проповедует Архангельскую весть, они будут сейчас преследуемы. Чем дальше, тем больше. Поэтому вот такая ситуация на сегодняшний день. Спасибо. Спасибо. Идем дальше. Наш Господь говорит теплому ангелу в его время таких огромных эсхатологических возможностей. «Извергну тебя из уст моих». «Мело сё эмесай». Откровение 3:16. Это предостережение параллельно тому, что Христос дает тем, кто скажут: «Господи, Господи, отвори нам». Говорю вам, не знаю вас. Откуда вы? Отойдите от меня, все делатели неправды. Там будет плач и скрежет зубов. Луки 13, с 25 по 28 стихи. Это ужасное слово «неправда». Мы инстинктивно передаем ее нашим неверующим ближним. Нам нужно осознать то, что христианский опыт, вполне приемлемый во времена до очищения святилища, до 1844 года, становится в наши дни теплостью. Умеренное посвящение, уместное во время служения нашего первосвященника во святом, становится беззаконием на фоне несравненно большего посвящения, необходимого для его служения во святом святых. Левиты 23, с 27 по 32 стих. И давайте мы прочитаем. Мы видим разницу, да, здесь? Посмотрите, во-первых, давайте разберем эту цитату. Во-первых, вот этому теплому ангелу, о котором мы выше прочитали здесь, да? То есть к руководству. Он говорит: если ты не примешь мое лекарство, я извергну тебя из уст моих. И это схоже с тем, когда он говорит: не знаю вас, откуда вы, отойдите от меня все делатели неправды или неправедности. Там будет плач и скрежет зубов. И вот здесь, смотрите, вот очень важно, нужно видеть разницу народа Божьего, который жил до 1844 года, когда Господь служил во святом. Смотрите, что он говорит. Нам нужно осознать, что христианский опыт вполне приемлемый во времена до очищения святилища, то есть до Йом-Кипура. Это большая разница между этими двумя состояниями, в которых находился народ Божий. И вот из-за того, что мы никак не примем эту весть и никак не поймем, что делает Христос во святом святых сейчас небесного святилища для нас, мы фактически, народ весь Божий, да, и естественный ангел в том числе, руководство, инстинктивно передаем нашим неверующим ближним вот это ужасное состояние, вот эту неправду, неправедность. И вот умеренное посвящение уместно во время служения нашего первосвященника во святом. И оно становится беззаконием. Посмотрите, это грех. На фоне... Что такое грех? Грех – это беззаконие, да? На фоне несравненно большего посвящения, необходимого при его служении во святом святых. То есть состояние народа должно коренным образом поменяться. И, пожалуйста, кто открыл, прочитайте Левитам 23, с 27 по 32. Также в 9-й день 7-го месяца сего, день очищения, да будет у вас священное собрание. Смиряйте души ваши
и приносите жертву Господу. Никакого дела не делайте в день сей, ибо это день очищения, дабы очистить вас пред лицом Господа, Бога вашего. А всякая душа, которая не смирит себя в этот день, истребится из народа своего. И если какая душа будет делать какое-нибудь дело в день сей, я истреблю ту душу из народа ее. Никакого дела не делайте. Это постановление вечное в роды ваши, во всех жилищах ваших. И это для вас суббота покоя. И смиряйте души ваши с вечера 9-го дня месяца, от вечера до вечера. Празднуйте субботу вашу. Аминь. Аминь. Вот оно состояние, да? И мы разбирали, когда мы изучали книгу «Святилище» Жака Секверы, прекрасно, глубоко эти стихи мы разбирали. То есть ничего не делайте, а смиряйте души ваши, смиряйте это полное отречение себя. Не я, но Христос. И будьте в покое. То есть примите Божий покой. Позвольте Ему совершать работу во святом святых небесного святилища по очищению вас от всякого греха. Пожалуйста, Валечка. Да, вот я просто хотела добавить пару слов. Действительно, вот ведь Бог говорит, не делайте, ведь очищение святилища, мы знаем, что мы, да, есть это святилище. Бог желает жить в каждом сердце. И это святилище очистить. То есть это Его работа, да, Его работа. И тут дела наши не имеют никакого значения. В том смысле, конечно, нашего спасения. Когда мы думаем, что да, вот мы то-то, то-то сделаем, и как бы это нам зачтется во спасение наше. То есть вот о таких делах он и говорит, что спасение, очищение наше, изглаживание наших грехов – это дело Божье, не наше. Чтобы мы смирялись, мы эту истину понимали, покорялись ей и позволяли Богу это делать в нас. Спасибо. Аминь. Спасибо. Для нашего первосвященника нет греха более тошнотворного, чем этот. И все же он говорит не о делах. Золото, которого нам не хватает, это не лихорадочная деятельность. Ею мы действительно богаты. Купить надо веру, чистую и истинную. Зачем покупать ее? Почему он не говорит: попросите у меня, и я дам вам? Не может ли быть так, что мы должны отдать наши ложные понятия о вере в обмен на истинные? Вот очень многие тоже спрашивают, этот стих разбирают: купить. Почему купить? Да потому что должен произойти обмен. Мы должны отдать наши ложные понятия о вере. Те ложные, о которых мы читали в предыдущей главе. Мы хвалимся тем, что мы приняли праведность по вере, что мы обогатились этой истиной, что мы богаты, что мы знаем эту истину. И только нужно методы поменять, и все. Больше печатать, больше журналов, лучшие радиопередачи, лучшее телевидение. И помните, мы читали, что у нас-то вот как бы у служителей все нормально. Это вот они там, простой народ. Вот они настолько глупые, извините, бараны, что вот не могут никак понять. А так бы, если бы они бы поняли, уже давно Христос пришел. Это все из-за них. Вот состояние народа. Так вот, Бог говорит, что отдайте ваши ложные понятия о вере, о себе в обмен на истину. И вот почему покупать. Помните, в древние времена, еще когда не было денег, там же все происходил обмен. Кто-то несет пшеницу в обмен на, не знаю,
на металл, кто-то несет картошку в обмен на ткани. Ну, знаете, да, вот как это происходило. Вот здесь то же самое. Ты мне отдай эти твои понимания неправильные, ложные, это свое мнение, это свое горделивое понимание о себе и прими истинные. Послание к ладикийцам признает, что у нас есть нечто такое, что можно обменять в небесном магазине на золото, как меняют деньги на товар при покупке. Совет купить имеет большой смысл. Обратите внимание, что у нас есть богатство, в кавычках. Ибо ты говоришь, я богат, разбогател. Откровение 3:17. Может ли на ум людям прийти большее заблуждение, чем уверенность в том, что они правы, в то время, как они ошибаются? Весть истинного свидетеля застает народ Божий в прискорбном, однако в честном заблуждении. Те, кому он обращается, льстят себе, что они пребывают в духовном подъеме, имеют надежные достижения, богаты духовным познанием. Свидетельство для церкви, том 3, 252-53 страница. Это цитата из трудов Елены Вайт. Да? Хочу себе вот это вот отметить, потому что это все-таки важно. Понимаем, да, почему он говорит «купи». Если есть у кого что сказать, пожалуйста. Цена, которую мы должны отдать, это заблуждение, ложное духовное знание. Другими словами, мы должны оставить наши ошибочные представления и ложные понятия, чтобы купить золото. Давайте посмотрим на вдохновенное определение того золота, которое нам нужно. Дабы испытанная вера ваша оказалась драгоценнее гибнущего, хотя и огнем испытываемого золота, к похвале и чести и славе в явлении Иисуса Христа. 1 Петра 1:7. Огнем очищенное золото – это вера, действующая любовью. Только она может привести нас к гармонии с Богом. Мы можем быть активны, можем делать много дел, но без любви, такой любви, какая обитала в сердце Христа, мы никогда не сможем быть причислены к небесной семье. Наглядные уроки Христа, страница 158. Еще раз хочу зачитать, выделенное, да? Но без любви, такой любви, какая обитала в сердце Христа, мы никогда не сможем быть причислены к небесной семье. Золото, рекомендуемое здесь, как очищенное огнем, есть вера и любовь. Вот еще раз. Золото, рекомендуемое здесь, как очищенное огнем, есть вера и любовь. Оно обогащает сердце, ибо оно очищалось, пока не стало чистым. И в чем более оно испытывается, и чем более оно испытывается, тем более оно сверкает своим блеском. Свидетельство для церкви, страница 88. Смотрите, чем более испытывается, тем более оно сверкает своим блеском. Да, вся грязь выходит, да, в испытаниях, как в горниле огненном, все примеси, они сгорают. Мы говорим о вере и любви,
много десятков лет. Неужели их у нас до сих пор нет? Что это значит? Можем ли мы навести здесь лоск несколькими благочестивыми банальностями? Или наш Господь пытается сказать нам, что мы в действительности не понимаем, что такое любовь, и поэтому не можем иметь истинной веры? Неужели у ангела церкви нет такой любви, какая обитала в сердце Христа? Да, по словам истинного свидетеля, это так. Мысль об этом потрясает. Но давайте вглядимся глубже в суть дела. Есть два противоположных понятия любви. Одно из них пришло из эллинизма и представляет собой любовь, на которой основано популярное евангельское христианство. Другое совершенно отлично от него, и это такая любовь, источником которой может быть только служение нашего истинного первосвященника в очищении им небесного святилища. РП, 55-56 страница. Ранние произведения. Обличение нашего Господа ставит в тупик и становится для нас непонятным, если мы не знаем о том, что такое настоящая любовь. Смотрите, как интересно, да? Вот, что, значит, первое определение любви, да, но это греческое понимание. Мы знаем там несколько определений любви. Эрос, филио, но любовь Божья – это любовь агапы. Это любовь, которая не требует для себя ничего. Это любовь бескорыстная, это любовь, которая отдает, всегда служит, и любовь, которая универсальная, то есть она безусловная. Нет для нее определения за что-то. Она просто любит. Так вот, это такая любовь, источником которой может быть только служение нашего истинного первосвященника в очищении им небесного святилища. То есть вот это другое, совершенно отличное вот от того понимания греческого, да? Давайте мы поразмышляем вот здесь вот, почему вот такая любовь, источником которой может быть только служение нашего истинного первосвященника в очищении им небесного святилища. Как вы это понимаете? Какие мысли? Можно я цитату прочитаю из Джонса? И потом скажу свое вот, видение на твой вопрос. Вот что Джонс пишет. «Позвольте сказать вам, братья и сестры, что испытание вашей веры, независимо от того, какой слабой она не является, более драгоценно в глазах нашего чудного советника, более дорого в глазах Бога, чем все золото и все драгоценности в хранилищах всей земли. Не бойтесь того, что Бог забудет о вашей вере». Как Он называет ее? Более драгоценной, чем гибнущее золото. Кто нам говорит об этом? Чудный советник, сам Господь. Давайте же возблагодарим Его за то, что Он так относится к нашей слабой и трепещущей вере. И если это так, то разве не имеем мы здесь, братья, одно из самых величайших,
ободрений, которые только Господь может предложить. Я не знаю, почему люди жалуются и оплакивают свою слабую веру. Иногда они говорят: я не имею никакой веры вообще. Однако Господь говорит: вы имеете веру. И я могу только просить вас благодарить Бога за ту веру, которую вы имеете. Ну вот к чему я это прочитала. То, что вот вера – это огнем очищена. Вера, вот как Господь часто говорил, когда Он исцелял, да, Он всегда спрашивал: ты веришь? Ты веришь? Вот что, какую веру от нас ждет Он? Веру в Его силу, в Евангелие, которое есть сила Божья. И вот поэтому вот эта любовь, эта любовь, это та Его любовь, которая совершает очищение небесного святилища. А что такое небесное святилище? Это когда наши грехи туда уже не будут поступать, когда мы примем верою то, что уже сделано для нас. И вот когда наши тела, наши сердца, наши умы очищены будут такой верой, а как мы сейчас читали, она не может быть в глазах Бога слабой. Она или есть, или нет. А уже это дело Бога взращивать ее, вести нас этим путем. Далее все более и более, глубже и глубже к пониманию этой истины, к возрастанию духовно. Вот я это хотела сказать. Спасибо. Спасибо. Спасибо, Валя. Другое совершенно отличное от него, и это такая любовь, источником которой может быть только служение нашего истинного первосвященника в очищении им небесного святилища. То есть удаление греха. Ведь он что делает сейчас? Он удаляет грех из наших сердец. И именно грех не дает любви полностью проявиться, да? И что такое первый грех? Откуда он вышел? Что источник греха, да? Это сатана, который возгордился. Сатана, который сказал «я». И вот именно вот это вот «я», эгоизм, и не дает, и ведет к греху, да, служение себе, и не дает любви, которая служит другим, поселиться в сердце. Вот почему служение первосвященника в небесном святилище так важно. Это такая любовь. Посмотрите, что он делает? Он сейчас очищает наши сердца от всякого греха. Он выдирает оттуда с корнем весь наше эгоистичное «я», эгоизм, который ведет к греху. Он просто выкорчевывает из нашего сердца вот эту вражду, потому что именно сатанинский ум, «я», вражда с Богом, ведет к греху, да? И вот он выдирает сейчас эту вражду. Там, где вражда с Богом, там не может быть любви агапы. Потому что источником любви агапы может быть только сам Бог. Так вот, чтобы поселиться, он должен вот эту работу во святом святых, вот он должен совершать, чтобы вытаскивать вот этот источник греха, эгоизм наш, чтобы там поселилась любовь. И эту работу никто не может делать, кроме Христа Первосвященника нашего. Ну вот я думаю так, просто я размышляю вместе с вами, потому что здесь как-то так вот сказано. Я, например, вот еще об этом, так вот явно не слышала, что это другое, совершенно отличное от него. Это такая любовь, источником которой может быть только, то есть вот источником этой любви может быть только служение нашего истинного первосвященника в очищении им небесного святилища. Вот почему, сейчас вот я размышляю, да, вот почему только последнее поколение выстоит, 144 тысячи, потому что в них уже не будет никакого греха. В них полностью будет ум Христов. В них будет полностью обитать любовь агапы.
Вот почему они выстоят. Так же, как выстоял Христос. Они пройдут путь Христов. Это будет прям вот, это будет вот просто Христос отражен в них полностью. Там их уже нет. Там от них ничего нет. В них Христос. Потому что позволили очистить. Ну вот так вот думаю. Я не знаю, как вы думаете. А обличение нашего Господа ставит в тупик и становится для нас непонятным, если мы не знаем о том, что такое настоящая любовь. Любовь, ну как же, это то самое, в чем я силен. Я знаю, что люблю моих близких и моих братьев. Чего же мне не хватает? Самодовольные сердца не почувствуют нужды, и, возможно, в этот поздний час их нельзя пробудить. Но многие действительно ощущают огромную нужду и сразу же узнают золото, когда его увидят. Не забывайте, что в полном контексте вдохновенный автор говорит, что золото – это вера, действующая любовью. Следовательно, для того, чтобы понять, что истинный свидетель имеет в виду, когда говорит «купить у меня золото огнем очищенное», нам надо прежде всего разобраться в том, что такое любовь. Только тогда мы сможем понять, что такое вера. Вот так. Ну что, мы будем разбираться, наверное, завтра. На следующий. Ну, можно Да, сказать да. пару слов? Ну, мы-то сами от себя, как бы, ну, мы же не можем любить. У нас нет любви. И у нас вообще ничего хорошего нет. Поэтому только Христос, живущий в нас, может любить. И здесь я так понимаю, что если мы позволяем Господу в нас полностью нами владеть, и чтобы наше «я» было распято, и только Христос в нас делал все и создавал в нас и желание, и вот эту любовь Он только может дать. Ну, Он, то есть, Он через нас только может любить. Но для этого мы должны Ему позволить это делать. А это не так просто, как бы вот, ну, теоретически, если так вот человеку об этом говорит. И как это так? Вот, а где мое вот это вот личное вот я, ну или как это сказать, индивидуальность моя, вот это вот все, как я это теперь все должен перечеркнуть. Вот, ну, поэтому это такая истина, она тяжело принимаемая, что не я, а Христос. И я так думаю, что только в том случае, как Христос сказал, что Он выполнял волю Отца, Он себя опустошил полностью, ничего от себя не делал. И Отец через Него делал все это. Так и мы только Христу, если позволим в нас совершать все это, и будем молиться об этом, чтобы Он нас освободил от нас самих, от этих вот греховных нас, греховных, и чтобы Он полностью овладел нами. И только тогда мы сможем, как бы, ну, Христос уже в нас будет это любить людей, и мы будем думать, ну, как бы, что выполняем свою волю, но это будет воля Христа. Ну, как-то так. Мы ж, это, я думаю, мы же знаем эту истину. Поэтому сами мы, если как бы себя заставляли или молились, чтобы Господь помог нам, но это не работает. Нужно полностью себя исключить из этого, потому что мы, наоборот, только э, мешаем Господу, если свое оставляем, часть хотя бы себя, только полностью исключив себя, а все отдав Господу, Господь только через нас сможет действовать. Так вот, спасибо. Да, спасибо, Анатолий. Отречься себя, да? Отречься, уничижить. Ну, как он.
Да, да, отречься. Стать рабом. Раб, он же ничего не делает от себя, он полностью подчиняется господину. Хорошо, спасибо, давайте мы здесь остановимся. По милости Божией мы продолжим завтра. И я попросила бы помолиться. Пожалуйста, поблагодарим Господа, помолимся, кто желает. Любящий, милосердный, добрый Бог, мы благодарим Тебя за эту драгоценную весть, к которой Ты нас привел. Мы благодарим за то, что с таким долготерпением учишь и ведешь нас. Благодарим, что открываешь наше состояние. Благодарим, что предлагаешь золото, что предлагаешь лекарства, что открываешь нам истинное понимание любви, истинное понимание веры. Мы благодарим, чтобы ты знал, что ты хочешь, чтобы мы знали, чтобы мы не были в неведении. Мы благодарим, Господи, за эти чудные истины, которые Ты нам с такой любовью открываешь. Прости нас, Господи, за наше невежество. И веди нас и дальше, ибо без Тебя мы никто и ничто. Благослови весь народ Твой по лицу земли. Благослови ангела покаяться и принять эту драгоценную весть. Благослови нас помнить, что мы единый организм. Благослови молиться друг за друга. А Тебе слава, хвала и благодарность и низкий поклон. Молитва наша во имя Иисуса. Аминь.